spin a page. Spin a minute to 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 spin a page. I just wanna hold your heart. It's been a minute, wishing I could go in the snow. I just wanna hold your hand. It's been a minute, sir. Wishing I could go in the snow. How you look like that? How do you look like that? How you look like that? How do you look like that? Huh? My bed lays desolate and my head stays twisted. I'm the prototype of an outcast on my Jackson. Ain't seen my missus been on my jacks. And I ain't seen my rose. It's a shame the way the saying goes, that you're in bad company when you're alone. Well, I'ma pull up every memory on my English rose. While the sky turns gross and further, I'll get lost in your nightlers. Your nightlers. There's no need to be cryptic, addicted to missing a point, cause I know that I'm better. I'm better. When you're there beside me. Side me, side me, side me, side. Passenger and sightseeing. Sightseeing, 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 sight. Dust from the dashboard. Pink sky, wildlife, fiasco. But it's been a pink. I just wanna hold your hand. It's been a minute, wishing I could understand. It's been a pink. I just wanna hold your hand. It's been a minute, wishing I could understand. How you look like that? When was the last time? Did we build it up? When was the last time? That I gave up? When was the last time? Didn't ever me? When was the last time? I was so busy. When was the last time? I didn't chase the clock. When was the last time? But that I felt a lot. When was the last time? Made that free on the truck. When was the last time? Time that I held your hand. It's been a pain. I just wanna hold your hand. It's been a minute, sir, wishing I could understand. It's been a pace, I just wanna hold your hand. It's been a minute, sir, wishing I could understand. How you look like that? How do you look like that? How you look like that? How do you look like that? Huh? You know when you do, you can't stand yourself.
Every time you look at me that way, I mean, me gusta all the things you need. Every day, a mí me gusta en cada detalle que te hago y que me haces bien. It's what I like, yeah, yeah, yeah. It's just what I like, yeah. A mí me gusta la mujer when they shake it, yeah, yeah, yeah. A mí me gusta when they want, they go and get it, yeah, yeah, yeah. A mí me gusta. Всем привет и добро пожаловать на футбол, где бы вы ни находились. Меня зовут Георгий Черданцев, и сегодня мы работаем для вас вместе с Константином Геничем. Матч в рамках режима 9. Же нравилось. Будем смотреть сегодня. Арсенал против Натмекс. Матч обещает быть сегодня очень интересным. Надеюсь, что команды покажут атакующий футбол. Ну, не должен так слабо защитник играть на таком уровне. Навес точно в руки вратарю. Эдегор. Хесус Навас. Хесус Навас. Даниэль Муньос. Винисиус в штрафную подает. Гол! Как здорово он подстроился под этот мяч. Пробил отлично. Прекрасный гол. Повторяет нам голевую атаку. Какой навес у него получился. Прямо идеальный. А удар получился еще лучше. С лета он пробил. Буквально вонзил мяч в сетку ворот. Маркиньос. Неймар. Опасная атака могла быть, если бы не перехват. Марсиаль. Мяч у вратаря, все в порядке. Не может никак команда зацепиться за мяч, и вот на блюдечке преподнесла его соперник. И как пробил! Ух ты видел? Я такое надолго запомню. Почти в упор к воротам и настолько мимо мяч прошел. Никогда такого не видел. Эдегор. Навас. Кевин Де Брюйн отлично пас прерывает. Натмекс идут в атаку. Заблокирован удар. Пике перехватил мяч. Неймар. Забивать тут надо. Спасает вратарь, но мяч у атакующей стороны. Хесус Навас. Парехо. Хесус Навас. Играет в пас команда. Даниэль Парехо. Соперник теперь с мячом. Парехо. Эрлинг Холланд. И еще один гол они забивают. Вот теперь крайне сложно будет сопернику отыграться. Все-таки надо будет забивать уже два мяча. Два мяча теперь одна команда ведет. Солидное преимущество. Здорово. Выбрал позицию, прочитал передачу, совершил перехват. Будешь навешивать, а? Так, и вот удар. О, каков, а? Очень красивый гол забил. 3-0, это уже серьезно. Хесус Навас. Атакует Натмекс. И мяч в руках у голкипера. Неймар. Хорошо увидел партнера впереди.
Снимает голкипер мяч с ноги игрока практически. Просто красавец. Просто красавец. Тут добавить больше нечего. Лука Модрич. Даниэль Парехо. Не получилось мяч сохранить. Антони Марсиаль. Кевин Де Брейна. Теряет мяч Арсенал. И что дальше тут будет? Ох, как хорошо он сыграл на перехвате сейчас. Никак не получается у них удержать мяч. Без мяча остаются они. Марсиаль. Защита надежно играет. Потеряли мяч. Мяч оказался он за лицевой, и это значит удар от ворот. На замену решился тренер. Даниэль Муньос. Пошли в атаку на Атмекс. Лука Модрич. Все в рамках правил, можно играть. Но если в таком духе продолжится, то до конца этот матч едва ли досмотрят болельщики на трибунах. Откровенно слабая игра сейчас у них, и нужно просыпаться наконец-то. Пора бы уже. Парехо. Стоит отметить четкие действия игрока, вернувшего мяч своей команде. Неймар. Антони Марсиаль. Эрлинг Холланд. Эффектная передача. Пятка. Удар! Браво, Алисон! Очень сложный удар. Он переводит через перекладину. Появляются свободные зоны. Самое время контратаковать. Интересно, какое продолжение для этой атаки они выберут. И есть варианты тут. Гол! Как здорово он подстроился под этот мяч. Пробил отлично. Прекрасный гол. Очень хорошо он сыграл пас в этой атаке на тоненького. Дальше они уже 2-1 выходили, и забить было делом техники. 3-1 счет. Результативный получается матч. Натмекс идут в атаку. Мяч переходит к сопернику. Потерян мяч. Не смогли из-под прессинга выйти. Очень хороший перехват он сделал сейчас. Сон Хенмин. Неточная следует передача, и команда теряет мяч. Очень здорово прессингуют они. Хороший обостряющий пас. Гол! Ты смотри, что они творят! Почти отыгрались! Еще один нужно! Посмотрите еще раз на гол. Хорошо на повторе видно, что защитник в голевой атаке потерял позицию ненадолго. Но этого хватило нападению, чтобы отправить мяч в ворота. 3-2 к перерыву. Как зрелище, игра великолепна. Но вопросы к обороне и вратарям есть. После первого тайма Натмекс ведут в счете. Посмотрим, сможет ли соперник изменить ход игры во второй половине матча. Можно попробовать подать сейчас.
Жерар Пике. Эдегор. Кристиан Португес. В перекладину мяч попадает. Модрич. Кевин Дебрюйн удар блокирует. Ну и пробить надо. И еще один гол они забивают. Вот теперь крайне сложно будет сопернику отыграться. Все-таки надо будет забивать уже два мяча. Ну вот так он почти в одиночку разобрался с обороной соперника. Индивидуальное мастерство, помноженное на техническое исполнение. Правда. К этому моменту уже забито 6 голов, 4-2 на табло, и все еще может измениться. Серхио Рамос идет в отбор. И буквально подарил мяч сопернику. Какой момент упускает! Вот это да, с такого расстояния и не забивает. Легкий сейв для голкипера. Эрлинг Холланд. Отличный перехват, очень вовремя. И идет в атаку Лука Модрич. Неудачно отдал пас Де Брюйне, перехват. Откровенно плохая передача приводит к потере мяча. Даниэль Муньос. Эдегор. Лука Модрич. Выбили у него мяч. Кому он достанется? Вот это пас Де Брюйне выдал сейчас. Ах, какая... Он с мячом и продолжает накручивать одного за другим соперников. Ждем угловой. Болельщики очень здорово поддерживают свою команду. Им сейчас просто необходимо забить. Все правильно сделал вратарь. Просто отбил мяч в сторону. Кевин Де Брюйне уходит от опекуна. Марсиаль. Николя Пепе. Маркиньос. Опасная атака могла быть, если бы не перехват. Есть шанс развернуть контратаку. Мяч потерян, и на этом контратака их заканчивается. Пас на ход партнеру. И это, между прочим, третий гол. Он оформляет хет-трик. Еще раз гол посмотрим. Отличный пас предшествовал взятию ворот. Ну, безусловно, этот игрок обладает высочайшим техническим мастерством, чтобы создавать и реализовывать такие моменты. Да, и совершенно непонятно, как защитники так легко дали себя пройти. Жерар Пике. Эдегор. Спокойно они готовят свою атаку. Парех. И мяч возвращается партнер. Играет он на партнера. Неймар. Слушайте, ну это просто Барселона Гвардиолы в лучшие времена. Неймар. Мартин Эдегор. Жорди Альба. Тут немного силовой борьбы, но мяч он пока сохраняет. Кажется, появляется возможность для потенциально очень опасной контратаки. Домой нужно возвращаться обороне. Здорово сыграно. Как же он сегодня хорош в единоборство. Тут преимущество у команды, поэтому судья игру не остановил.
И снова точно партнеру отдает он мяч. Какой момент! Гол! Счет равный! Классно они в стенку сыграли в этой голевой атаке. Нам ее повторяют. Ну, нападающий сейчас сыграл на уровне экстра-класса. Блестящее индивидуальное мастерство. Да, оборона развалилась. И похоже, что защитники просто наблюдали вот за тем, как мяч влетает в их ворота. Модрич. Атакует Натмекс. Теряет Модрич мяч. На фланге есть свободное место. Времени почти не остается в нашем матче. И это может быть последний шанс забить. Дальше Пике удар не идет. Аут будет, рикошет тут был. Кевин Де Брюйн. Алла. Де Брюйн. Де Брюйне тащит вперед мяч. Скидка назад. И мяч в сетке. Я таких матчей что-то и не припомню. Просто удивительная игра у нас. Шикарный пас. Любимый прием многих игроков. Откатил немного назад и отдал передачу. Вот что бывает, когда игрок не боится брать на себя игру и смело идет в обводку. Такие моменты начисто деморализуют противника. Да, смелость города берет, хотя в данном случае, похоже, город сдался без боя. До конца игры 7 минут. Очень мало времени осталось, и это последняя возможность спасти игру. От души по мячу он приложился. Неудачный пас Альбы. Есть адрес у этой передачи. Не увенчалась успехом эта атака. Эдегор. Эрлинг Холланд. Парехо. Играет в пас команда. Очень хорошую атаку удалось защите прервать. Такие удары. Разминка для вратаря. Стадион захлебнулся буквально в эмоциях. Непередаваемый накал. Ключевой момент игры сейчас наступает. Да, тут либо пан, либо пропал. Поэтому эмоции и бьют через край. Прекрасно сыграно. Снова он отобрал мяч. Последняя минута второго тайма. Сон Хын Мин. Как хорошо он игру прочитал. С умом он мяч отдает. Ну и пробить надо. Ну и отлично вратарь играет. Будет угловой, и это возможность еще один мяч забить и точку в матче поставить. С ближним угловой разыграли. Давид Нерис. Дает главный судья свой последний свисток на сегодня, и он фиксирует победу хозяев. По большей части сегодня равная была игра, но все-таки немного удачливее они оказались. Смогли забить победный мяч на последних минутах.
Винисиус штрафную подает. Гол! Как здорово он подстроился под этот мяч. Пробил отлично. Прекрасный гол. Паре. Эрлинг Холланд. И еще один гол они забивают. Вот теперь крайне сложно будет. Будешь навешивать, а? Так и на... И вот удар. Хо, каков, а? Очень красивый гол забил. 3-0, это уже серьезно. И есть варианты тут. Как здорово он подстроился под этот мяч. Пробил отлично. Прекрасный гол. Хороший обостряющий пас. Гол! Ты смотри, что они творят. Почти отыгрались. Еще один нужно. Кевин Де Брюйне удар блокирует. Ну и пробить надо. И еще один гол они забивают. Вот теперь крайне сложно будет сопернику отыграться. Все-таки надо будет забивать уже два мяча. Пас на ход партнеру. И это, между прочим, третий гол. Он оформляет хет-трик. И снова точно партнеру отдает он мяч. Какой момент! Де Брюйне тащит вперед мяч. Скидка назад. И мяч в сетке. Я таких матчей что-то и не припомню. Просто удивительная игра у нас.